Так, ну доброго дня. Сьогодні у нас а, а, дуже цікавий такий захід. Будуть читати а, лекцію з а, основ, основ так підготовки до, дебат, до, до дебатного добатного виступу. З як за п'ятнадцять прототись до дебатного виступу, і зараз а, наш лектор представиться і розповість, чому він сам саме вирішив проводити це. Про себе трошки розповість і взагалі трошки про дебатний рух в Херсоні та може десь інде. Всем привет! Кто не знает, кто не помнит, меня зовут по-прежнему Никита Буров. Я по-прежнему член Федерации дебатов Украины, представитель ее одесского отделения. Занимаюсь дебатами вот уже около года, за это время я успел стать финалистом всеукраинских дебатных турниров, таких как Кубок Одессы в треке, в треке новичков, это подъем Ивана Франковский и Игра престолов в Запорожье. Вот недавно стал также победителем первого веб турнира между Херсоном Николаевым и Одессой, которая проводила инициативная группа «Кипяток». В рамках серии тренингов, которые проводит также инициативная группа «Кипяток», мы успели провести уже и базовые тренинги по аргументации, контраргументации, это базовые тренинги также по судейству. И вот сегодня в качестве такого бонусного десертика, э, как же все-таки эффективно подготовиться к дебатному раунду за 15 минут, э, как э, подобрать те аргументы, которые способны убедить судью и в итоге перевесить вашу позицию все же на сторону победителей. Расскажите, чему вы решили заниматься с дебатами, как это связано с университетом, или вам это в жизни, или где-то в других местах, где Спасибо за вопрос. Я студент Национального университета Одесской юридической академии Института уголовной юстиции. Почему я начал заниматься дебатами? Потому что что такое профессионалист? Профессионалист — это постоянная коммуникация с людьми, это постоянное отстаивание своей позиции, Томас Джефферсон как-то говорил, что профессия юриста состоит в том, чтобы ни с чем не соглашаться, все ставить под сомнение и без конца говорить. И именно это, собственно, и происходит на дебатах. На дебатах у тебя есть позиция, которая выбирается путем жеребьевки. И есть резолюция, определенная тема, на которой проводятся дебаты. И тебе, во что бы то ни стало, нужно отстоять позицию. Безусловно, это развитие ораторского искусства, это развитие навыков аргументации, контраргументации. Собственно, то, что э, помогает каждому юристу при исполнении своих э, обязательств перед клиентами, то есть это отстоять позицию в суде, отстоять позицию при каких-то переговорах и прочее-прочее. Более того, дебаты развивают аналитическое мышление, критическое мышление, развивают логику. Все это явно не бывает лишним в нашей жизни. Добре, дякую тоді. Якщо немає питань, то будемо розпочати вже сам, саме курс ваших лекцій. Дякую.